Расти Бакетс Гараж, меня зовут Руслан, это наш козлик. Продолжаем работы по мотору. Серию можно назвать пакистанский ремонт. Возьмем вот это БУ колено, которое неплохое. На колене износ от 3 соток до 11 соток. Есть штатный эксплуатационный набор вкладышей 0,5, 5 соток. То есть номинал 0, первый ремонтный 0,25, 25 соток. Есть штатный комплект вкладышей, что коренных, что шатунных, 5 соток. Попробуем собрать на базе них. Также на полках нашел помпу. Вроде не люфтит. Я ее сейчас прошприцевал. Будем надеяться, ссаться не будет. Но об этом уже узнаем, соответственно, только когда поставим все это дело. Первый раз я что-то шприцевал. Для меня это был абсолютно непонятный процесс. Сейчас вроде разобрался. Сейчас вроде вот тут вот из-за одной дырочки смазочка начала выходить. Значит, ну, по крайней мере, я надеюсь, оно прошприцевалось. Привет, сегодня я запчастей. Как раз таки вот вкладыши. Коренные шатуны. Именно вот о чем я говорил. Вот 0,05. Называемый межремонтный эксплуатационный размер. Дальше взял замену фильтру грубой очистки, вот такой переходник на современные фильтры, потому что, ну его нафиг, пускай будет немножко отхождение от оригинала, но, по крайней мере, хотя бы больше шансов того, что все это будет дальше жить. Дальше прокладочки. Это у нас на поддон. Прокладочки всякие вот тут вот такие. Сальник. Тут еще прокладочки. Сальниковая набивка. Ну так, по мелочи, в общем-то. Самая дорогая вещь — это вот этот переходник. 4 косаря, блин. Но, надеюсь, по крайней мере, это избавит от того, что в моторе будет постоянно болтаться какое-то количество всякого мусора. Потому что фильтр тонкой очистки, который штатно расположен на машине, он не полнопоточный. Он не захватывает весь объем масла, который прокачивается. Поэтому лучше бы все-таки риск прогона всяких частиц под вкладыши убрать, заменив вот на такую штуку. Надо, правда, будет еще посмотреть, как оно встанет, потому что все-таки это для победы делалось. А на победе, по-моему, масляного радиатора нет. Надо посмотреть вообще, получится ли тут все это дело подключить. Следующее, что нужно сделать, это подзамыть мотор. Значит, здесь я уже в торце открутил пробку, промыл бензинчиком основной масляный канал, отсюда полилось. Сейчас надо вот здесь вот немножечко подзамыть. И, собственно, промыть места, куда будет устанавливаться непосредственно вкладыши. Еще надо снять сальниковую набивку старую. Я новую взял. Надеюсь, она подойдет. Но, по крайней мере, в магазине было сказано, что мне нужно на ГАЗ-51. ГАЗ-51, по сути, тот же мотор, только 6-цилиндровый. Вот так вот сделать. И потом воздухом продуть. Где у меня пистолет воздушный? Где эта скоба? Короче, вот здесь прижимная скоба, которую надо найти. А куда она делась? One eternity later. Ну, короче, несколько литров бензина спустя. Все подзамыто. Теперь надо, чтобы подсохло. И будем пробовать начинать установку. Итак, вкладыши. Вкладыши. Это у нас вкладыши ГАЗ-5204 R1. Размерность 0,05. Как раз таки те 5 соток, о которых я говорил ранее. Попробуем собрать на них. Народ на форуме писал, что оно должно подойти. Правда, это у нас, я так понял, не сталь бобитовая, а сталь алюминиевая. Вот родной, вот этот. Ну, в общем-то, совпадает. Значит, один поставили. По размеру немножечко не совпадает. Меньше, чем надо. Но, в принципе, это не критично. Это ремонт экспериментальный. Так, только не надо там вставлять этот мем, и так сойдет. Да, кто-то скажет, типа, возьми книжку, почитай. Там написано так, что... Там написано из разряда: это нужно делать в случае, если у вас... И идет описание самых каких-то общих банальных вещей. Типа, машина плохо едет. Машина издает непонятные звуки. Да ёпрст, я и так знаю, что у меня произошло. Вы мне скажите, как это делать.
A few minutes later. С помощью соседа поставил колено, накинули несколько бугелей с коренными вкладышами, вот остался последний. Я сначала перепутал. Я вообще снимали, ставили, потому что я перепутал порядок. Упс. Так, здесь, по крайней мере, четко написано, что это цифра 2. Ставить надо замок к замку. Ну, они там вот так вот ставятся в разнобой, но с одной стороны. И то надо. Масло. Вот еще что я забывал регулярно, так это смазывать вкладыши масла. Так, взять шурик для того, чтобы в черновую притянуть. У него там около что-то порядка 20 ньютон-метров. Колено в черновую притянуто. Вопрос, почему не встает вот здесь вот еще? Гайковертом не кручу. Вот он лежит. Это шурик. Так, почему здесь у нас не встает? Вот надо смотреть теперь. Скорее всего, потому что я борщинул по толщине... Да, я, похоже, борщинул по толщине выхода этой сальниковой набивки. Честно говоря, она какая-то не очень плотная, эта сальниковая набивка. Слишком хорошо расслаивается на волокна. Хотя, казалось бы, вроде, написано импортная. Есть подозрение, что я налюбился с толщиной набивки. Тяжело быть идиотом. Коренные я все поставил, да? Угу. А шпильки на колено-то я не переставил. Отвлекся я тут на помывку поддона. Вот они, стекшие вкладыши. Красота. День номер очередной. Одолжил у соседа динамометрический ключик. Начал протягивать. И чё-то мотор как-то, туговато ходит. Что-то туго идет. Туго? Значит, точно моя. Вроде как компрессия неплохая, сами по себе цилиндры по поршням ходят не прям легко. Плюс я все-таки все уже собрал, все притянул, но все равно довольно туговато. Все смазано. Еще раз раскрутил все. Закрутил только коренные, отдельно покрутил только с затянутыми коренными. И все равно довольно туговато получается. Значит так. Похоже, на обкатке узнаем. Соберем, узнаем. В очередной раз я разобрал вот эти подшипники скольжения. Что коренные, что раскрутил шатунные, потому что я забыл здесь поставить прижимные пластины. Сейчас все собрал, поставил шестерню ГРМ. Где он там? Вот, выставил. Тяжесть вращения коленвала, конечно, напрягает. Скорее всего, будем делать некоторое время холодную обкатку. То есть, грубо говоря, поставить мотор в машину, не собирая все до конца. На холодную просто его на трассу вытащить, вокруг секции немножко его покатать. Заодно, кстати, там и масло должно подразогнаться по разным местам. Почему я не купил сразу мотор? Может, потому что ты мудак. Ну а пока ждем, почистил и покрасил вот эти вот навесные панельки. Крышка ГРМа и поддон. Самой простенькой красочкой, но хотя бы, чтобы она была не ржавая. Да, сколько там было налипшего говнища. Уф. Засрал весь стол. Блин. Начнем собирать масляную систему. Поставим сначала обводную трубку. Дальше ставим маслозаборник. Ну что, теперь пора приступать к сборке поддона.
надеяться, этот бутерброд будет держать масло. Поддон почищен, покрашен. Теперь аккуратненько наносим герметик и кладем прокладку. Она явно отрезана с запасом. Теперь выдавим для второй. Все-таки, наверное, увеличим количество герметика с этой стороны. Да, надо бы увеличить. Примеряем. Есть, правда, нюанс. Здесь вот не совсем плоской формы все это дело. Придется заполнять герметиком. И накидываем прокладочку. Итак, переходим к намазке на блок. Ой, страшно, ой, страшно. Five minutes later. Намазывание герметика прям такое ядренейшее. Ладно, пускай будет. Уж лучше побольше герметика. И оно не будет течь. Хотя, скорее всего, оно будет течь. Потому что я это делаю первый раз в жизни. И попробуем еще раз поставить. Попробуем сначала просто шуруповертом закрутить. Неожиданная проблема. Взял болты под размер. А они под 13-ю головку, а не под 12-ю. Здесь должна быть только 12-я головка. Ну, размер под 12-ю головку. А это 13-я. Купил, блин, болты. Так-то, конечно, можно взять и поставить, да, но не исторично. В ГАЗ-69 в принципе нет 13 гаек и болтов. Везде только 12, 14 и 17. Ну и побольше. Итог вечера. Поддон снят. Почему, вы спросите? А я скажу вам. Потому что крышка Грэма притягивается вот к этой скобе. А эту скобу надо притянуть, чтобы здесь хватило резьбы. Класс! То есть, чтобы поставить крышку Грэма на не новом моторе, нужно скидывать поддон. Нравится. Полдня на смарку. Надеюсь, хотя бы не придется выкидывать прокладки и не придется покупать еще один герметик. Начинаем собирать сцепление. Я уже поставил маховик, а потом только сообразил, что, блин, надо сначала колка поставить, он не влезет иначе. Промыл, промазал зажимной. Что-то, мне кажется, недолго он проживет. Но другого я пока просто не нашел. Так, дальше поставлен колокол. Частично притянута корзина с диском. Сейчас надо все это дело собрать и уже до конца докручивать. Вопрос только, как попасть. Коробка тяжелая, неудобная. Еще и как-то надо попасть в шлицы. Стоять, не падать. Блин, она меня перевешивает. А скинуть-то было легко. А поставить нифига. Короче, в одиночку мне поставить не получилось. Пришлось к соседям бегать за помощью. Ну что, по традиции, с первого раза ничего не получается. Коробку пришлось снять, чтобы перевернуть. Выжимной. Очень странно, пружинка с этой стороны, а тавочница с той стороны должна быть. А на этом выжимном оно с одной стороны. Поэтому не вставала на место вилка сцепления. Выжима сцепления. В общем, сейчас вроде как все собрано как надо. Сейчас надо кувырнуть
мотор на поддон, чтобы он стоял вертикально. И тогда можно будет закручивать оставшийся крепеж, ставить масляный фильтр. Туда же как-то приделать надо будет датчик временный, датчик давления масла. Поставить все это дело, соответственно, в машину. Заводить я его не рискну, он очень туго крутится. Ну что, натягиваем вот эту цепочку и начинаем поднимать. Например, так. Например, так. Так, откуда у нас масло полилось? Очень фигово, что у этой лебедки не работает стопор. Я искренне надеюсь, что в этом режиме не сильно шакалистая картинка. Five minutes later. То, что надо. Еще один из этапов сборки — маслонасос. Значит, один с этого мотора, один запасного. Вот этот запасного. Как понять, что кто из них лучше? Да, блин, наверное, только экспериментальным способом. Либо по люфту. Здесь люфт чуть больше, чем там. Поэтому пока что оставим родной. Но в загашниках нашлось еще два грузовых. Они прям сюда не встанут, они отличаются по посадочному. И, в принципе, габаритного размера такие, что они в лонжерон, скорее всего, будут упираться. Но народ каким-то образом все дело модернизирует, собирая из двух один. Так что потом можно будет попробовать взять вот этот с того плохого мотора и совместить с одним из грузовых. Я их так разобрал, да, действительно. Там кое-что, наверное, можно переделать и совместить. Попробуем. Поменял я тут вот этот фильтр грубой очистки на переходник на современные фильтры, чтобы избавиться от неполнопоточной фильтрации от мелких частиц. И какая-то тут странная вещь. Вот это отверстие сверху, непонятно подо что, становится как раз под кронштейном генератора. Интересно. Итак, тройник вот этот. Ну, короче, не влезает он. Что-то здесь не так. Что, придется отказываться от охлаждения масла? От масляного радиатора, ставить только датчик? Вопрос. Сегодняшний день пошел немножко не по плану. У нас тут в нашей секции авария с электричеством. У меня запитано только аварийное 12-вольтовое освещение. Электроприборы, соответственно, не работают. И я тут пытаюсь в одиночку как-то накатить козлика под мотор. Кто-то из соседей там генератор включил. А у меня вот только такое освещение запасное аккумуляторное. Сейчас надо аккуратненько мотор поднять. Окончательно подкатить козлика.
Часик спустя мотор поставлен, передние подушки выставлены, задняя нет. Сзади тут все, похоже, не шибко ровно стоит, но сейчас я это уже по темноте сделать не смогу, потому что надо лезть внутрь. С учетом того, что на улице уже потемнело, а электричества в ближайшие несколько дней в моей секции не будет из-за работ, то, похоже, придется приезжать как-нибудь днем, чтобы залезть по светлу снизу, все поставить, прикрутить. Соответственно, кардан поставить, и после этого надо откатываться назад на трос и на улицу на холодную обкатку с кем-нибудь. Вопрос только с кем. Ура! День следующий. Работаем при естественном освещении. Задача сегодня подключить стартер и покрутить стартером мотор и замерить, какое давление масла будет. Сосед одолжил вот такой вот датчик давления масла. Подключил его на вот тот непонятный запасной штуцер на переходнике. Сейчас надо заглушить вот там вот отверстие на фильтр тонкой очистки. Проверить, чтобы нигде электрика вот так вот в открытую не болталась. Накинуть аккумулятор и попробовать покрутить. The next day. Итак, по результатам холодной обкатки маслонасос не качает. Так, сейчас слил масло свежее. Ну, надеюсь, получится его процедить, если там что-то попало, и снова использовать, потому что, ну, блин, как-то совсем свеже залитое масло выливать не хочется. Но сейчас проблема в том, что мне не снять поддон, он прям хорошенько приклеился. Сейчас вот попробую снять поддон. Там есть отверстие в отливке. Попробую через это отверстие вот таким штырем выбить, потому что приклеился поддон, ну, прям хорошо. Что бы я делал без соседей? Попросил помочь покрутить стартером мотор. Для диагностики подкидывал канистру прямо к заборнику маслонасоса. Не получалось. Поменяли крышку с одного маслонасоса на другой. Заработало. Я не понял, что за прикол, но заработало. Вот. Сейчас, соответственно, надо отмыть поддон, потому что там все равно какая-то грязюка из мотора вылезла. И уже все это дело еще раз собирать. Еще раз. Вот я думаю, может, мало ли, на всякий случай еще раз снять крышечку маслонасоса, проверить, что это крышка маслонасоса с клапаном. Потому что, по идее, если клапан отсутствует, то он сам себя рециркулирует. Но, с другой стороны, масло пошло. Мы открутили масляный фильтр, и через него масло пошло. До этого не шло вообще, никак вообще не шло. Сейчас пошло. Я не понимаю. Вот что я забыл почистить. И сейчас случайно снял маслозаборник. На нем вот такая снизу пластинка перед сеткой. Да, прикольно. А я-то думал, откуда сейчас в моторе энное количество грязи? Так вот откуда. Я вот здесь забыл почистить. Стекло, наждачка и деталька. Будем убирать здесь износ. Спустя час разных попыток
добиться хоть какого-то потока масла. Шлифованная крышка ничего не дала. Здесь уже снова появились вон небольшие проточки. Давления масла нет. Ну, хотя бы какой-то поток должен быть. Я специально снял фильтр, чтобы посмотреть, вообще идет поток масла или не идет. И на вот этой обточенной поток практически не идет. Ради прикола поставил та, которая на нем стояла, не обточенная, с износом, с таким хорошим. Поток пошел. Сейчас поменял еще раз эти пружинки в клапане сброса. Ну, попробуем обратно эту еще раз поставить и покрутить. А масло-то уже заканчивается. Масло потихонечку вытекает вот там вот в грязный поддон. Но оно заканчивается. Придется завтра ехать покупать какое-нибудь самое дешевое 1040. У нас нет идей, почему это происходит. Просто мы не понимаем. 30 августа. Все, сезон почти просран. С переменным успехом пытаемся добиться искры. С центрального провода искра есть, но фиговенькая. На свечных проводах почти нет. Сейчас буду ковыряться, искать, куда она делась. Потому что до этого, у нас ремонтные работы по линии на секции были, света не было. Сегодня хоть вот есть электричество, и будем сейчас ковыряться, смотреть. А вось к вечеру еще сосед-электрик приедет, его еще до него докопаюсь. Вот что значит нехватка опыта. Поставлено 4 градуса от ВМТ, как по книжке. И бегунок вообще не на первом цилиндре, а между первым и вторым. Проблема в том, что трамблер прикисший. Его не провернуть. Блин, вот думаю, что теперь делать. Значит, появилась кое-какая мысль. Поскольку привод трамблера идет от привода маслонасоса, то есть я маслонасос поставил, получается, не совсем ровно, что надо выкрутить маслонасос, вынуть шестерню зацепления, которая цепляется за распред, повернуть здесь на трамблере бегунок до первого положения и пытаться там поймать положение маслонасосом. Трамблер прикис. Так бы, по идее, конечно, можно было бы эти 15 градусов попробовать нивелировать. А, нет, не получилось бы. Не получилось бы, потому что надо вращать в ту сторону, в которую там и так уже край. Ха. Облом. Да, походу надо снимать маслонасос. Вынул, повернул, вставил. Молодец. Теперь я попал во второй цилиндр. Сейчас покажу. Как бы вот где рисочки, это я поставил первый цилиндр. А это второй. При этом там ВМТ все еще выставлено. Ну, точнее, как ВМТ. Там по книжке написано, что на 4 градуса от ВМТ. Ну, короче, вот. Что-то странное. Крутишь, раздается один хлопок, просто выстрел в выхлопную, и все. И не цепляет. Странно. 31 августа, 9 вечера. 15 минут назад я приехал в гараж. Лето закончилось. И он только сделал свой первый чихпых. Действительно, я, переставил провода по кругу. Грубо говоря, сдвинул на 180 градусов зажигания. И он все. И он на секунду-две завелся. Ну, понятно, что тут сейчас все отключено. Нет нормальной подачи топлива, поэтому он и глохнет. Да и ни подсосов, ничего. Карбюратор просто просто так стоит сверху. Тем не менее, он завелся! Да! Да! 31 августа, правда.
Ночью гроза, ливень и завтра дождь. Все, 1 сентября дождь весь день обещают. Но надеюсь, еще будут сухие деньки, более-менее тепленькие, чтобы покататься. Клемма зажигания от винта. Что за звук сейчас был? 31 августа. На часах 22:20. Мотор завелся. Завелся, давление масла есть, как видели в предыдущем дубле. Но сезон пропущен. Обидно. Завтра будет день знаний, а у меня будет день сборки. До завтра. 1 сентября. Погода уже испортилась, сегодня уже дожди. Приехал собирать. Надо собирать сегодня систему охлаждения. Как хорошо, что у нас есть вот такие магазины. Теперь хоть смогу собрать систему охлаждения. Внезапное включение из машины, из области. В общем, продается рама на мостах, на рессорах. Рама не идеальная, там в любом случае по ней надо будет какие-то работы проводить, но эта рама всяко лучше, чем то, что у меня. Плюс рессоры, плюс мосты. Вот едем с эвакуатором забирать. Еле наскреб. Сейчас денег налички, чтобы все это дело приобрести и оплатить. Пока что не в гараж, пока что придется на дачу кинуть, потому что, ну, у меня там места нет. Я тут как бы на улице вынужден стоять. Но, в общем, такие дела. Сейчас приедем, покажу. Переезд. Переезд. Как вовремя, когда мы подъехали, начался дождик. Погрузили уже по сухой, а сейчас опять дождик. В общем, вот такая вот рама. Колесики задние у нас родные, передние, похоже, нет. Это, походу, от УАЗика, а там резина от Варшавы. Так, рама, конечно, надо будет ей заниматься. Но в целом, те места, которые у меня были повреждены, которые у меня отсутствуют, по крайней мере, здесь хотя бы полегче. В частности, здесь, конечно, вот тут есть такие места, но в целом оно хотя бы на месте. Хотя бы оно на месте. Это всяко будет легче. Так что вот так. Все, теперь поехали выгружаться. 2 days later. Сегодняшний вечер как-то не очень. Собрал систему охлаждения. Нарезал этих трубок. Поставил хомуты, залил воду. А он что-то плохо заводится. Снова скинул маслонасос. Покрутил. Выставил вроде как ВМТ первого, наконец-таки не перевернутое, не 180 градусов. А как надо, но заводится он так себе. По идее, надо бы покрутить с трамблером, порегулировать, да? Угу. Только трамблер-то прикипевший. Залил. ВДшка нет здесь. ГР-40. Но фиг его знает, открутится ли оно. По идее, надо какой-то обратный молоток. Только как бы обратный молоток надо за что-то цеплять, а здесь даже непонятно за что цеплять. Здесь такого крепежа-то даже нет. Уверенного толстого, за который можно было бы зацепиться. Поменял я, значит, заглушки на масляной системе. Вот эту надо сейчас докрутить. Она вообще очень странная, потому что, ну, зачем это отверстие прям под кронштейном? Дальше с этой стороны
Здесь вот тоже поменен болт-заглушка. Здесь заглушка стояла на фильтр тонкой очистки, соответственно, поскольку у нас современный фильтр тонкой очистки, соответственно, эта кастрюля нам больше не нужна, мы ее оставляем просто так висеть здесь. Надо будет только подсоединить нижний шланг, а верхний останется пустым. Здесь же у нас должно было вообще уходить масло на масляный радиатор, но таких отверстий на этом переходнике нет. А сюда, соответственно, тройник родной не встает. Ну, похоже, придется временно отказаться от охлаждения масла. Ну, как бы один фиг, все, лето просрано, по теплу он уже особо кататься не будет. А там уже будем думать. Какой-то, может быть, вот сюда уголок с монстрим, чтобы вот сюда выходило, и здесь уже стоял. Ладно, с этим что-нибудь потом придумаем. Сейчас надо поставить генератор, чтобы поставился ремень. И у нас начала крутиться помпа, потому что полноценно не испытать. Воду-то я, конечно, залил, но как бы блок-то быстро греется, а поскольку помпа не подключена, нормально не проверить. По идее, я все собрал. Вода залита, генератор поставлен, ремень стоит. Бензин есть, там маленькая канистрочка для подпитки есть. Вроде вся электрика собрана из силовой. Ну, здесь датчики и освещение отключено, это ладно, это мелочь. Попробуем завести. Клеммы, зажигание, подсос. Тест! Какое-то там сентября. Сегодня ясная погодка, немножко прохладненько уже. Дособрал я систему охлаждения, убрал, вроде как убрал все подтекания масла с заглушенных фланцев. Соответственно, надо сейчас завестись и аккуратненько на холостых выехать. Немножко его прогреть, чтобы вода разошлась по системе, чтобы проверить, что все в порядке. Все работает, нигде не подтекает. Вроде как начал шипеть радиатор. Ну, в этом радиаторе тосол стоял 20 лет. Весь засахаренный. И, скорее всего, его подъело. Будем с этим разбираться как-нибудь. А сейчас надо хотя бы выехать. Итак, козлик наконец оказался на улице. Сейчас поправил массу на генераторе. Она отвалилась. Сейчас накинем клемму. Клемму накинули. Так. Зажигание. Оп. Садимся. Нейтраль. Пару раз. Угу. Ну, вот здесь пока что все еще разобрано. Ровно как и морда. Да. Морда тоже как бы немножко разобрана. Но зато он уже оказался на улице. Немножко неровненько работает. Итак, какие результаты обкатки? Проехался, пару кружков вокруг секции сделал. Машинка потарахтела просто на месте стоя. Есть странный звук. Не такой, как был в мае.
но все равно звук подозрительный. Либо там все-таки действительно заодно и пострадал распредвал, либо финт с эксплуатационными вкладышами не проканал. И придется опять разбирать мотор. Так, вроде едешь, звуков никаких нет, а как остановишься, выведешь его на холостые. Стук есть. С другой стороны, я не ехал прямо под нагрузкой. Я на третью даже не включался. И, в принципе, обороты я не давал. Что делать? Как бы машина на ходу. А как бы с какими-то нюансами? Нужна консультация, короче. Ждем. Попробуем мы в обкатушку скататься в город. Ну, точнее, как в город. Наоборот, за город. В соседний поселок. Там есть человек, который жаристый по моторам газовским. Может, он что подскажет. Вызвонил я товарища. Это его знакомый. Как бы страховка. Сейчас состыкуемся в середине здесь у нас. И потом съездим к нему. Я немножко не дособрал его, конечно. Крылышки стоят криво. Накладок нету, боковин. Но все равно вид имеет. Нормально. Выехал с кооператива, пересек кольцевую. Вроде ничего. Гремит, конечно, но едет. Давление на холостых единичка, на оборотах до 5. На холодную было, сейчас где-то до 4. Ну, вроде ничего так. Я пока что продолжаю обкатывать Кодлика, устранять различные нюансы. Ну а вы ставьте лайк, подписывайтесь на канал, комментируйте это видео и до встречи в новом видео. Пока.